Устройство для устранения храпа Сон Night на Озон стоит 2900 рублей. На него действует 40% скидка. Но по закрытой распродаже можно получить дополнительные 15% скидки. Давайте посчитаем, сколько мы можем сэкономить. Стоит 2900 рублей и вычитаем еще 15%. Получаем цену 2465 рублей. Но она еще не окончательная, можно получить еще 300 бонусных баллов. И итоговая цена тогда составит 2165 рублей. Отличная цена для данного устройства. Давайте теперь покажу, как получить данную цену. Переходим по ссылке в описании и попадаем на данную страницу. Здесь мы видим промокод и кнопку «Активировать». После активации получаем доступ к закрытым предложениям. А ниже мы уже видим инструкцию, как получить 300 бонусных баллов на свой первый заказ. Выполняем инструкцию и получаем 300 бонусных баллов. После всех манипуляций у нас получается данная цена. Но при условии одном, что вы все делаете в мобильном приложении. Поэтому предлагаю вам перейти в мобильное приложение и воспользоваться всеми способами, о которых я только что рассказал. А на этом я с вами прощаюсь и желаю вам отличных покупок. Всем до скорого!